с Петербургом опять идет, что, что э, перед этим городом ну, это была цель взять Очаков, что его будет оборонять, собственно, в будущем сам Очаков. Осада Онова и взятия не станут так дорого, как крепость, прожектированная господином Медером. Вот это такая, это очень веселая вещь. Вообще тут якс, если я что-то не подумал, показать бы вам этот проект Медера, для глубокой пристани. Этот, этот инженер, Мэттер, он спроектировал там гигантскую крепость Херсонскую вместе с этой судоверфью. Ну, я вам о ней рассказывал как раз, которая выдается далеко в лиман. Надо там это все это дно углублять на метров там, как минимум 7. Это колоссальные затраты были. И сама крепость таких размеров бешеных, что это там бюджет Российской империи, империи, даже не потянул Вот она так поэтому и смешно и пишет, что осада Очакова турецкого будет дешевле, чем строительство этой крепости, которую предложил Мэтр. Часы идут, а проблемы в бюджете да, не да, Точно те же. И вот дальше она продолжает. Цивильное ожестрение Херсона можно обнести полевым укреплением. Вот Летошников берет, делает по примеру Петербургского адмиралтейства вот эту линию, периметр буквально всех мастерских, точно так, как в Петербурге. А внутри этого всего периметра вот эти эллинги на которых строили корабли и спускали бы на воду. Вокруг он взял и обнес все полевым укреплением, как просила Екатерина II. В центре собор, причем собор, обратите внимание, это вот, не увеличивается начинается ждать. Но это фортеция, это крепость сейчас, вот это получается план крепости это план всего города ну это малотейство и крепость просто в этой крепости и был город угу. здесь это, это город без предместья угу. потому что предполагалось что купеческие все кварталы, они будут там же внутри это к проблеме выяснения автора Екатеринского собора. Вот это, видите, насколько детально проработан был проект собора. Мы знаем, мы его не видели, но мы знаем, что в 1778 году Иван Егорович Старов разработал проект Екатеринского собора для Херсона. В 1778 году. Вот наверняка вот это детально прорисовано здесь соборы есть вот этот первый проект Екатеринского собора. Но он совсем не похож на план нашего собора. Поэтому, конечно, сразу же сомнения возникли о том, что здоров может быть автором нашего храма. Дальше, ну вот купеческие кварталы, эти кварталы они вот так условно обозначены вокруг. Если вот это воинские кварталы, то все вокруг купеческие. Вот весь город здесь уместился Здесь очень подробнейшая пояснительная записка Кого там, что Каждое здание расписано Зачем оно И где расположено Буквами показано. Вот такой шикарнейший проект Только есть такая проблемка в этом проекте вот, Вы обратили внимание или нет В этой записке говорилось вот что Надлежит сделать перейдут на лимань. Они а не, не на Днепре. То есть это не возле Александровского шанса. Мало того, здесь тоже подписи нет. Мне их достали там три или четыре этих проекта. Таких дубликатов. На одном из них было написано внизу здесь. Лиман. Вот там, куда корабли спускали. Когда Ветошников разрабатывал этот проект, он его разрабатывал абстрактно. Вот Якобы для лимана. Если бы это даже была глубокая пристань, то и там бы могли появиться какой-то рельеф, какие-то балки. Здесь ничего этого нет. Это вот такой проект идеального города. Потому что на тот момент не было еще выбрано место. Вот к чему я веду. Что происходит дальше? Дальше непосредственным реализатором этого проекта должен был быть... Сафрон Борисович Шубин. Это представитель от коллегии на месте. Он сюда приехал еще, как выяснилось, в 1777 году. И на Александровский шанс. И тогда уже начал предварительные работы. Ну, в чем они заключались? Это строительство первых казарм для будущих строителей и принятие с леса, который сплавляли под Днепру с территории Беларуси. Этот процесс был очень длительным, потому что этот лес надо было вынуть там из, из реки высушить его. Это занимало много времени, потом только что-то из него строить. Вот целый год этим занимались. И после издания указа Екатерины о том, что все-таки Херсон, ну, она поручала строительства города вернее выбор места окончательное решение на потемкина то потемкин принимает это такое решение сложное очень строить город на месте александровского шанса где уже шубин не работал вот это еще одна из причин потому что там уже были эти казармы там уже был склад леса было какие-никакие укрепления и потемкин принимает решение это тоже я абсолютно могу уверенно сказать что он Принимая решение строительства города Александровского шанса, предполагал изначально его отсюда переносить. То есть это как временная судостроительная такая, такая точка. Обставленные выходят так, что они просто приштовхвало каждый раз, раз за разом, сам всю обжитую медицину, что вот базовую точку. Не устраивала мелководье Днепра. Корабли ни сюда не могли зайти, ни выйти отсюда. Ну, как она, не, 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 столько судоходная, сколько там можно было на как плавать. Сейчас да, и этого даже нельзя. Это, знаете, есть такая маленькая уловочка. Когда не было Каховского водохранилища и ГЭС, каждую весну были колоссальные половодья, после которых можно было заходить хоть сюда, к областной больнице Получается, что оно все время, ну как бы временно, временно с расчетом, лишь бы как говорится, ну, забить. Нет, там ситуация такая была. Ведь не просто эти три года город не строился. Представляете, три года потерять времени, здесь, выбирая это место. Сколько потеряно там, денег, сил. Уже можно было бы тут флот какой-то иметь, а все, все не метались, эти архитекторы. Это же это действительно загадка большая. А переносить вот она. потом, на что они рассчитывали? Это же огромное. А что? Затраты. Ну, выхода нет. Невозможно было строить там, на месте Николаева, потому что территория была чужая через, через реку. Турция. Mm -hmm. Представьте вот тот же лес, как его туда доставлять как к нынешнему Николаеву. Его все равно по Днепру сплавляли, потом надо было его по Ливану проводить, потом поднимать. Mm -hmm. Сухопутной дороги не было это было очень сложно. Поэтому здесь еще вот такая экономическая обоснованность была. Вот это выгоднее было тогда сделать, построить там два города, чем, чем сразу и вот строить там, где его можно было потерять на следующий уже год, потому что турки могли просто уничтожить все, что там строилось. И корабли, и сам город. А это... где они стояли? Очака? Кто? Турки. Ну да, весь левый и весь правый берег Южного Буга. Включительно с Сычаковым, естественно, это была Османская империя но тут надо еще понимать, что и сам Херсон был на границе потому что левый берег это было Крымское Канство вот на тот момент это независимое государство и точно так же такое. Это, это, а. А, а у меня вопрос, если Хорит, в Половодье можно было до областной больницы найти на судне, то что было там? затапливала полностью? полностью, да ну, это сплошная или? вода, ни одного острова все это можно было в голую приступить видеть без островов ну, себе, так это разливался так нет. Mm -hmm. вот отсюда и до областной больницы? Mm -hmm. ну это и так условно понятно, что до областной больницы на кораблях не заходили просто, mm -hmm. это, не, ну, просто это, что, что я говорю да? о том, что эти mm -hmm. не позволяли заходить кораблям далеко и поэтому Первую половину года теоретически порт Херсонский существовал. Но весной, уже в руль, вернее, но в конце лета, уже с августа там, и дальше, невозможно было. В, в этом проблема была. В общем, так, мы ушли, далеко уже ушли. Первый проект города Херсона. Вот такой вот он. Без места. Что происходит? Ветошникова, я так понимаю, он тут не был вместо этого. Иначе бы он хоть что-то показал, какие-то балки здесь. Зато сюда присылают двух других инженеров. И что, и что смешно, продолжается вот эта вот э, ерунда с тем, что два ведомства пытаются делать одно и то же, военное и морское. Поэтому один инженер присылается от Адмиралтейства, который занимается вот этим адмиралтейством внутри вот этого, второй от военной это военного, от военной коллегии, и, и он вот этим занимается, тем, что внутри. Невероятно сложно, непонятно, но вот так оно, оно было. Причем адмиралтейский архи, архитектор был, инженер, его звали Иван. Герард, а, а тот, который от военной коллегии, Иван Герард, этот э, Герман Иван Иванович Герман вот два таких имени, Герард и Герман, оба немцы но это не имело большого значения вот эти Герарды, это целая династия архитекторов адмилтейских они работали тогда под начало того же Ветошникова и всех других и эту Новую Голландию там целая куча Герардов этих строила в том числе их много и почему я это говорю потому что я до сих пор не могу точно сказать кто такой именно Иоганн чье имя такое Яган распространенное как минимум там 4 люди, вот 18 века теоретически те, которые могли работать через Герардов вот. И вот они, эти ребята, Герард и Герман, приезжают в Херсон. А, еще ж такая важная деталь, нехорошая приключилась. В августе умирает Шубин. Он, он заболел еще раньше, в июне. Он уже попросил, написал рапорт об отставке, чтобы вернуться в Петербург, поправить здоровье. И вот именно поэтому Екатерина II, 25 июля больше месяца прошло после указа об основании Херсона и Юнцкого, назначает главным строителем, новым главным строителем, Ивана Ганнибала, который точно такое же значение и статус имел, как и Ишубин. Он был тоже одним из семи членов Белтейской коллегии. К сожалению, Шубин не успел уже вернуться в Петербург. Он умирает здесь, в Алесадорском Шансе, и где-то где здесь у нас он похоронен. Поэтому, поэтому Ганибала нельзя считать первым строителем города Херсона. Первым был Шубин. Это если следовать вот этому указу 18 июня, если вы хотите его как отправную точку брать. Хотя правильнее было бы... Вести начало Херсона от закладки крепости, которая произошла 8 сентября. Mm. 1778 года. Со самого имперского проекта под названием Херсон. Да. 8 сентября. Но я так предполагаю, что это за закладка была. Это была закладка фактически храма. Храм у нас. Подскажите, кто помнит как? назывался первый храм Персонской крепости. Во имя кого? Такая мазанка была устроена временная. Нет, она не сгорела. Ее перенесли потом, когда начали строить Петлинский собор, перенесли к Успенскому собору. Она еще очень Он лучше что был Вы говорили, Архангела Михаила, да. Вот так называлась